Латва не так быстро. Пошла. Дашь мне их подержать? Вы лучше себя чувствуете. Ты ведьма, верно? Но! Эй, ты! Подожди-ка! Ты призрак из Нёрхолла? Эй! Донор такой святой! Быстрее! Не наскалывай наисты! Грифон даже. Собрали бы пару мужиков, взяли бы мечи. Но! Да изрубили бестию на кусочки. А с призраком как сражаться? Железом его не ранишь. Никакие доспехи от него не защитят. Все. А мой отец бьет черных. Я таких, как ты.
Ты не хочешь насовсем переселиться в Каэр-Трольда? Нет. Ведьмак? Ну, чего еще? Покажи, что продаешь. Все самое лучшее. Только приблуды из большой земли все равно ничего не смыслят. Ни в еде, ни в выпивке. Предлагаю сыграть в гвинт. Предлагаю.
хочешь насовсем переселиться в Каир Тролль? Пощади! Выходит, про ледяного великана правду говорил? Истощенную и раненую Цири нашли на болотах крестьяне. Они отвели ее к барону, самозванному владыке Велену. Барон позаботился о девушке, и когда та набрала сил, снарядил ее в Новиград. А я ее спрашиваю, как этого пьяницу вразумить? Чтобы хоть мой старик не сидел все время в корчме. Приветствую. Покажи.
Чего уставился? Ходит такой, от скуки бедных людей беспокоит. Это ведь... А вы ведь... Чужой тебя с рожей. Хочешь сыграть? Почему бы и нет? Кто-то забрал мою куклу! Думаешь, он вернется? Ты проиграл! Ой-ой-ой! Опять? Хочешь? Почему бы... Хвороба какая-то меня пробрала. Ты проиграл. Опять? Хочешь сыграть? Почему бы и нет? Я всегда... Thank you.
Как договаривались, карта моя. Твоя взяла. Да, играть ты мастер. Знаешь что? А попробуй-ка сыграть с гадку. Люди над ним потешаются. Он молодой совсем, глуповатый. Только поговаривают, что он самого барона не побоялся обыграть. Чтобы хоть думаешь, иногда так повезет, что лучше пешком пройтись. Ух ты! У тебя глаза, как у моего котеночка.
Я ее спрашиваю, как этого пьяницу вразумить? И получила я от нее такой амулет, что должен был в нем жажду усмирять. И что? Помогло? На другой день он за эту висюльку купил... Снова в лес. Ведь был у них. Гнусный же ты. Гнездо гулей, надо его уничтожить. Приветствую. Бывай. Берегитесь, гули. Смотрите, опять клиент подвернулся. Я не собираюсь ничего у вас покупать. Это тебе так только кажется. Коли хочешь, чтобы мы тебя пропустили, придется заплатить. А если я не заплачу? Значит, сдохнешь. Пошла. Кучей навались. А ручку спляжешь?
при себе у меня зуб нету. Но сходи со мной в клиник, там уж я тебя отблагодарю, как полагается. Ну, при себе у меня зуб нету. Но! Спасите, сука! Подскажите, наивный как тебя! Хватай его! Твою мать! Этот аж побледнел от голода. Бывал, что в базарные дни сало на телегу. Смотрите, кто пришел. Покажи, что... Торговля, торговля, я бы лучше в карты сыграл. В гвинт.
Меня пробрала. У тебя с рожей. Как вырос, стану Сдохни! Мой Тео снова потащился к этой колду. Говорю, Штеггеров, как какая-нибудь бабка за недужество, ее сразу в лес за хворостом посылают, чтобы ее там... Играешь в Гвинт? Говорят, что Гадко глупый. А Гадко вовсе не глупый. Гадко не пашет, не сеет, рыбу не поймает. А вот в карты умеет. Гадко сыграет. Ну, давай сыграем. Гадко, может, и не умный, если найдет гриб, так поганку. Но в карты Гадко играть умеет.
Агатко не... Хочет. Ну, давай. Гадко, проиграл. Бывает и так. Награда твоя. Бери. Хозяйки, что в чаще правят, давно бы мы все поняли.